Кутузова Валерия, Александр Солженицын. Караходки, костер и муравьи. Я бросил в костер гнилое бревнышко, не досмотрел, что изнутри оно густо населено муравьями. Затрещало бревно, навалили муравьи и в отчаянии забегали. Забегали поверху и корежились, сгорая в пламени. Я зацепил бревнышко и откатил его на край. Теперь муравьи, многие спаслись, бежали на песок, на сосновые иглы. Но странно, они не убегали от костра. Едва преодолев свой ужас, они заворачивали, кружились, и какая-то сила влекла их назад к покинутой родине. И были многие такие, кто опять взбегали на горящее бревнышко, метались по нему и погибали там.